был такой проект в районе 5 миллионов каких-то буклетиков небольших. И задача была сделать их за очень ограниченное количество времени и плюс там ограниченный бюджет. Не получалось по срокам. В итоге удалось найти такую фальцовку. Сам на тот момент не знал, что такие есть, которая будет одновременно складывать не один буклетик, а 3. И тут же их резать. Таким образом уложились в срок по более выгодной для себя себестоимости. Иногда бывают такие технологические решения, которые ты находишь, очень за них радуешься, понимаешь, что ты молодец, что ты нашел, ты сделал это. Вин-вин. Все в плюсе.